Баллада о маленьком человеке. На земле безжалостно маленькой жил да был человек маленький. У него была служба маленькая, и маленький очень портфель. Получал он зарплату маленькую, и однажды прекрасным утром постучалась к нему в окошко небольшая, казалось, война. Автомат ему выдали маленький, сапоги ему выдали маленькие, каску выдали маленькую и маленькую под размером шинели. А когда он упал, некрасиво, неправильно, по такущем крике вывернув рот, то на всей земле не хватило мрамора, чтобы вырубить